тут же, когда парламент проголосовал с такие застережения, из 13, тут началась бешеная атака. И на парламент, и на Кучу. С боку кого? На, на Кравчука. В первую очередь, даже не с боку Москвы. Угу. А сбоку с полученных штатов, вот, которые сегодня задницей крутят, давать нам, не давать, давать нам, не давать. А если давать, то за что? Что за шо? Вы нам обязаны просто так дать, потому что вы нас раз, в в 1994 году. И вот тут, значит, началась атака на украинский парламент. Как они там что задавили, но парламент проголосовал, что он распускается, и ведь народ по меня выбирал на 5 роков. Но я побыл всего 4 роки депутатом первого скликания. Мы до строкова распустили парламент. До строкова ушел президент. Пришел новый президент и новый парламент. Парламент проголосовал уже без, не на те застережения, которые были проголосованы первым парламентом. И э, у Кучмы, я не знаю, там не Кучма, кто-то другой тогда подписывал. Порошенко, ну не Порошенко этот, по-моему... не я не помню, я, не, я, может Кучма подписывал. Значит, я не, но все равно, команда уже... Куча моей команды другого парламента. Так вот, снова вот эта меньшая вартесть тогда нас убивала и продолжала убивать. Тому, что нужно, если мы, вот, литовцы, проголосили независимость, то они сразу пошли, залезно пошли. Причем всей нации пошли. Вы же знаете, что э, литовцы потом в другого президента выбирали колышнего керыника коммунистической партии Литвы, Бразгаускаса. Думаете, это выпадково? Да нет, не выпадково. Оно у меня даже, я даже в специальной теке ношу в самую 89-го рогу постанова ЦК КПРС, то СРСР, про ситуации в литовской компартии. То есть литовские коммунисты сказали, да идите вы с вашим союзом, вот мы будем за незалежную Литву разом с нашим народом, с иншим народом, с иншими думками, не коммунистичными думками, там, либеральными, националистичными, еще кем-то. Все. Значит, то, что отбылось объединение нации, незалежно от идеологического спрямования. А тут Кучма, иншие сразу сдали, ядерку сдали, иншие начали разоружать уже все иншие принимали постановы и кабинет министров и президенты и законы